Дорога Церква Христова, вітаю Тебе і всіх братів і сестрів, які прийшли сюди славити ім'я Господа. Благодарю, Господи, за все, що Ти дав можливість, дав нам сили і здоров'я прийти на це місце і славити Твоє ім'я, це зібрання. Благослови тих, хто буде співати, благослови тих, хто буде проповідувати, і благослови тих, хто буде слухати, благослови наше місце, прибудь сюди Духом Святим. Боже, також прошу благословення на наш город Житомир. Всі церкви сьогодні, прошу, благослови Господи, всіх і всю нашу Україну збережи її, Господи. Открийся тим, хто ще не знає тебе. Благодарю тебе за все. Мій вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амін. А я буду прославляти Господа псалмами. Псалом. Моє щастя заховане в Бозі. Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті, чи діла, бо кується, воно перемозі, а все інше тут ліня і прах. Юй, я радію тобою і всі мрії мої до Тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе моє серце. Завсіди радіє, і немає для нього грани, бо любов'ю Христовою діє і п'є воду жерельних криниць. Краю, мій я радію тобою. І всі мрії мої до тебе там вся раді святого спокою і лиш віра туди приведе, вода чиста там все прибуває, що з під каміння завжди. Зюрчить вона рани мої обмиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію тобою і всі мрії мої до тебе. Там ся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе, серце дивиться в майбутнє, яке в небі, створив наш Ісус. Його слово завжди. Все серед горя, страждань і спокус. Краю мій я радію тобою, і всі мрії мої до Тебе. Там вся радість святого спокою. И лишь вера туды приведет. Аллилуйя. Псалом ⁇ Верить, надеяться, любить. Верить, надеяться, любить. Больше в этой жизни ничего не надо верить, надеяться, любить. Самая большая радость, самая большая радость Иисус понимает все. Трудностей в жизни много, он, верою меня, ведет по жизненной трудной дороге. Верить, надеяться, любить. Больше в этой жизни ничего не надо, Верить, надеяться любить. Самая большая радость, Самая большая радость. И я иду за ним, Любовью его, хранимый. Моя рука в его руке, И я не разлучаюсь с ним. Верить, надеяться, любить Больше в этой жизни ничего не надо Верить, надеяться, любить Самая большая радость, Самая большая радость. Псалом Взирайте, люди, на слово Божье Взирайте, люди, на слово Божье Пока еще ныне звучит Оно ведь скоро закрыться может Дух Божий об этом твердит Скажут люди слово Божье, пусть же вернется к нам. Сколько люди не взывайте, Господь не ответит уж вам. Слова Амоса звучат так ясно, что он написал наперед что люди горько стонать все будут, как жаждой томимый народ. Скажут люди слово Божье, пусть же вернется к нам. Сколько люди не взывайте, Господь не ответит уж вам. Ходить все будут от моря до моря, Чтоб слово Господь не найти. И полны будут мучения и горя, Не смогут спастись уж они. Скажут люди слово Божие, Пусть же вернется к нам. Сколько люди не взывайте, Господь не ответит уж вам. Алёна. Скоро, очень скоро мы увидим царя. Очень скоро мы увидим царя. Скоро, очень скоро мы увидим царя. Аллилуйя, аллилуйя, мы увидим там царя. Не будет плача там, мы увидим царя. Не будет плача там, мы увидим царя. Аллилуйя, аллилуйя, мы увидим царя. Не будет смерти там, мы увидим царя. Не будет смерти там, мы увидим царя. Не будет смерти там, мы увидим царя. Аллилуйя, аллилуйя, мы увидим там царя. Очень-очень скоро мы увидим царя. Скоро-очень скоро мы увидим царя. Скоро, очень скоро мы увидим царя. Аллилуйя, аллилуйя, мы увидим там царя. Сердце мечтою Вы с небес голубая, Нашей общей судьбою стала вера живая. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, Дал нам новое имя. Нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, Дал нам новое имя, Нас зовут христиане. И Иисус стал нам другом, Мы на деле узнали, Врачует недуги, Удаляет печали. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, Дал нам новое имя, Нас зовут христиане. Он нас сделал родными, нас сделал друзьями, дал нам новое имя, назовут христиане. Он дарует спасение, мир и счастье без меры и второе рождение. Веруй! Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, Дал нам новое имя, Нас зовут Христиане. Он нам сделал родными, Друзьями дал нам новое имя, на зовут крестьяне.